Ну а эту пиццу вы захотите приготовить прямо сейчас. К теплой воде добавляем сахар, дрожжи, перемешиваем, добавляем муку, соль и оливковое масло. Перемешиваем ложкой и замешиваем однородное тесто. Чуть смазываем маслом, накрываем пленкой и убираем в теплое место примерно на час. Я убрал в духовку, так получается быстрее. Тесто делим на две части и по очереди раскатываем. Немножко вытягиваем и придаем форму пиццы. Накрываем полотенцем на полчаса и после этого смазываем измельченными томатами. Далее идет хороший слой сыра, ну а сверху можно положить все что угодно. У меня просто колбаска. Убираем максимально разогретую духовку на 5-7 минут и наша идеальная пицца готова. Вы только посмотрите, какая она красивая. Всем приятного аппетита!